Успешно окончив Северную войну, Петр I стал готовить военный поход для присоединения к своей империи прикаспийских территорий Кавказа. К маю 1722 года подготовка завершилась. Задолго до начала похода Петр приласкал и настроил в свою пользу почти всех владетелей Северного Кавказа и Дагестана. Перед прибытием российского войска Усть-Терека был обнародован манифест на татарском, турецком и персидском языках, для распространения и популяризации которого на Северный Кавказ послали группу дипломатов. Манифест агитировал местное население оставаться в спокойствии, то есть не оказывать русским войскам сопротивления, а содействовать, что означало капитуляцию без боя. Из народов Северного Кавказа на этот раз только чеченцы выступили против похода Петра еще до его начала. Свой протест они выразили вооруженным нападением в 1721 году на русскую крепость Терки, построенную колонизаторами в равнинной Чечне, и теперь весной 1722 года в полной боевой готовности ждали нашествия петровских войск. И не ошиблись в своих ожиданиях. Когда император во главе могущественного флота, состоящего из 400 галерных и 47 парусных судов, вышел в Каспийское море и взял курс к устью Терека, многотысячная русская кавалерия получила приказ двигаться степью усиленным маршем на главный опорный пункт к крупнейшему поселению Эндери. Основная задача экспедиции состояла в том, чтобы наглядно продемонстрировать военное могущество империи, показать неотвратимость жестокого наказания всех, кто стремится сопротивляться ее натиску. О масштабах конной армии, устремившейся на мятежников, можно судить, исходя из количества ее вспомогательных частей: 10 тысяч донских казаков, 5 тысяч отборных всадников калмыцкого хана Аюки, а также присоединившихся к ним уже на Кавказе конных отрядов владетелей Большой Кабарды Эльмурзы Черкасского и Малой Кабарды Асламбека Камметова. Общее командование всей этой многотысячной конной армии было поручено бригадиру, бригадному генералу, ветеране и полковнику Наумову. 20 числа июля 1722 года конница, по непосредственным предводительством своих главных командиров, ветеране Наумова, разделившись на две части, вступила в пределы Эндериевского владения, и, по словам русского историка XIX века Василия Попко, встречена была неприятелем, засевшим по сторонам пути в густом лесу, и понесла чувствительную огромную потерю людям. Вместо того, чтобы как можно скорее миновать лесное ущелье, ветеране стал обороняться в теснине. Между тем, полковник Наумов во главе отдельной части кавалерии ворвался в Эндери и сжег многие дома в этом городе. Но это была не победа, и оба полководца, с поспешностью напоминающей бегство, повернули обратно в степь, понеся огромные людские потери. Чтобы как-то сгладить горечь провала первой же экспедиции, командиры русской конницы в своих официальных реляциях попытались нарисовать картину полного уничтожения Эндери и поражения чеченцев. Петр I же, высадившись у Аграханского залива, с нетерпением ждал вестей от ветерани и Наумова. В начале августа, получив невеселые вести, император двинулся на Сулак и к вечеру 6 августа остановился лагерем на берегу этой реки. На следующий день в лагерь с дарами явились Шамхал Тарковский, его дары: 1600 быков, запряженных в телеге, 150 быков на пополнение провианта, 3 персидских скакуна, дорогое седло с золотой и серебряной отделкой, мундштук с золотым набором. Владетель Аксаевского княжества, его дары: 100 быков для провианта и 6 отборных скакунов, а также владетель Костяковского княжества. Представители Чечни не явились. Битва русской кавалерии на подступах Эндери 1722 года без всяких оговорок была признана проигранной даже официальными историками Российской империи. Хотя признание это и наступило лишь в XIX веке. Потто, ведущий российский историк Кавказских войн, писал: «Поражение ветераны живет и поныне в преданиях кумыкского народа, которые говорят, что рейтеры Петра Великого были сброшены с кручи сильным натиском чеченцев. Кумыки теперь показывают это место на обрывистых берегах Акташа». В наказание за это Петр I
Вернувшись в Россию, после окончания похода ценой больших усилий и денежных затрат добился, чтобы калмыцкий хан Аюка, с которого довольно было и предыдущего похода, совершил большой набег на Чечню. И этот набег действительно состоялся, но привел совершенно к иным результатам, чем рассчитывал Петр I. По чеченским историческим преданиям, подтверждаемых документами из российских и турецких архивов, калмыцкому хану удалось внезапным набегом установить контроль над равниной Восточной Чечни. Однако чеченцы, собравшись силами, не только разгромили хана Аюку, но и добились от него в обмен на обещание сохранить ему жизнь клятвы никогда не вступать в пределы Чечни с враждебными намерениями. После этого разгрома Петр I оставил такую характеристику горцев. Горцы бились зело удивительно. В обществе они не держались, но персонально бились деспиратно, так что, покинув ружье, резались кинжалами и саблями.